Ну, в первую очередь перед игрой лишились двоих игроков, были и Мисловского, надеялись на них, и э, сразу в плане э, атаки, в плане остроты потеряли э, двоих нападающих, которые э, могут и создавать, и, э, и работать на э, созидании. Вот. И э, испытываем вот эти проблемы. С нереализацией моментов, с тем, что много игроков, будем говорить, такого защитного плана, ну, что имею в виду, это, допустим, тоже Колесник, Прощенко, хотя, допустим, каких-то таких больших претензий к ним нету вот, игрокам оборонительного плана, но все-таки хотелось бы, чтобы мы в атаке сыграли более остро и комбинационно, поэтому лавочка была маленькая фронтами немного устали, подустали и тот же мороз, и сорока, и Петроко. поэтому чувствовалось, что у нас мы пытались освежить игроками более молодыми, но это все как бы не давало нам позитива, не давало нам остроты в развитии атак. Ну и, естественно, ошибки допускали в обороне в плане именно Тех голов, которые пропустили. В первом тайме гол не разобрались с игроком, которого надо было забирать еще намного раньше на их половине поля. Так же самое был второй гол. Бегаем за мячом, а не играем с игроками. Ну, а здесь концовка была такая, знаете. Если брать турнирную таблицу, то, конечно, нам надо было брать три очка. Мы бы по очкам бы догоняли бы. К-3, ой, к 10 вот. Поэтому ну, у них тоже было запредельно огромное желание. Видно было по ним. Вот. Поэтому вот, концовка, опять же, разыгрывали пятого. Была ничья, нас ну, как бы не устраивала. А мы должны были мяч держать до того момента, где разыграть лишнего. А мы делаем передачу неточную, просто так, в надежде на то, что она дойдет до этого ничего не разыгрывая, до этого ничего не делая, просто стоим и делаем эту передачу, грубо говоря, там каким-то третьим, четвертым касанием. Естественно, ее перехватили и закатили нам такой гол. Удар по психологии, все расстроенные, все как бы чуть-чуть в таком, не знаю, хотелось бы, знаете, в этом плане дома более надежнее сыграть, более строже, более в плане позитива, чтобы ну, опять не удалось. И, конечно, от этого психологически команде не легче. Было три домашних игры, мы могли бы, допустим, выиграв все три игры, надеяться на продолжение борьбы в четверке. А сейчас, естественно, хотя в каждой игре выходим, боремся за три очка, но если так в целом уже смотрю, что у нас... Не совсем получается, и поэтому будем надеяться на следующий матч.